Идеальная работа. Все уже очень хотят шашлыков. Срочно нужно сделать костер. Я второй раз не делаю. Давай пополам. Все. Да, па, Семен, не говори так ничего. Боже, как хорошо, когда у тебя 3 мужчины. Старший, поменьше и самый маленький. Слушай, давай колодцем сделаем. Можешь, как я делал колодцем? Колодец вообще О, да, стабильный. колодец. Колодец. Согласен? Да, я согласен. Давай колодцем сделаем, он будет долго гореть и стабильно. Да, Вот так вот квадратик кладешь. как, Баш. как Дженга. Да, точно. Вот на низ кладем крупный, а сверху меньше. Ну что ж, пионерский костер проиграл. Будет Джинго. Они дальше загораются. О, точно. Снизу по маленький, а сверху крупный. Все. Молодцы. Раз. Так. Так. А сверху крупный. Так. Маленький снизу разгоряется, и крупный от них тоже разгоряется. Да, Сеня? Давай, помогай. Это крупный, это повыше. Кстати. Давай попробуем. А тут уже, да, крупный можно ставить. Сейчас будет красота. Какой огромный. Не ставить. Ничего, можно поставить, пускай себе. Ладно, закидываем. О, Семен, а пасту эту на длинную палочку? Семен. Ну, вот эту. Намякаем. Да. Да стой, мы же уже все сделали. Папа, мы здесь. Научишься сейчас? Я не умею. Ты научишься? Что не умеешь? Мне тяжело, мне палец болит. Ничего страшного. Давай. Что, я не умею всю жизнь будешь? Все, кидай, кидай, кидай. Ну, просто кидать в центр и вверх. Вот. Просто Во-во. все. Теперь ждем. В руки в брюки, да? Костер. Мы там когда были, возле дороги. Тогда можно было. Видишь, из-за того, что между дровяшками расстояние, воздух циркулирует, и оно создает такую тягу. Теперь я боюсь, что палка больше начнет гореть. Ну что, мальчишки, отдых начат? Да, Артем, что скажешь? Кайф. кайф. Семен. Маршмеллоу. Кайф. 2 слова? 2 слова. Хорошо, но мало. Что на мало? Очень хорошо. И может быть еще раз как-нибудь этим летом.